Саш, помоги. Так, что там надо сделать? Говори. Ой, блин. Время идет? Да, идет. Что надо сделать? Скажи. Это с другой попробуй поджечь стороны. С другой стороны подожги. Блин, все. Костер потух. Вот тут попробуй поджечь. Я вот так сделаю пока. О, горит. Горит там? Блин. Это, знаешь, на камере это похоже как на звезду. Так. Может, не надо, Миша? О, блин, дождь можно сделать. Горит так получше. Химический тогда дождик. Вот, видите? И Побольше стал огонь. Ну, я смог тебе помочь, как смог. Ой, согреться бы. Горит бумага. Что там? у меня. Можно? Уберите руки. Ничего не двигайте. Вот там газ наполняется. Кидай. Давай сейчас дымовуху запустим. Далех. Далех. Ты куй готов снимать? Да, я готов. Я О, сейчас. А, куда Далер? Давай. Не, давай всем хай. Все, давай. Сначала поздоровайтесь. Ва. Всем привет! Всем хай. С вами Миша и Далер и наш оператор Яша. Мы сегодня будем поджигать дымовуху. Как Ну, вы конечно. видите, как вы видите, у нас на Серкове тут осенний денек. Еле-еле костер разожгли. Да это еще не костер. Давайте побыстрее, ребят. Ладно, мы поджигаем дымовуху, но небольшой, но завтра будет продолжение с большими. А сегодня мы просто поджгем вот такую, чтобы проверить. Начинаем. Яш, ты готов? Да. А С ты, ним. Миш, кидать вниз или прям здесь оставить-то? Куда хочешь, давай тут. Давай тут посмотрим на камеру. Ладно, сейчас. Да не, постой, Миш, постой. Надо было побольше поджечь. О, дым! Вы знаете, как это воняет? Сейчас надо тут. Отойди, Миш. Вот, класс. Ну, смотрите, там. Я Вау. понимаю, сколько дыма. Фу, как петарда. Горячо-то. И воняет как хорошо. Ну, а завтра будет продолжение, конечно же. Если хотите, можете посмотреть, как мы разжигаем костер. Подписаться. На наш канал. И я ставлю... Ссылочка будет в описании. Ну и, пожалуйста, поставьте лайки. Завтра будет очень хорошее продолжение. Завтра будет огромное, как вам сказать, ну, 2 огромные и 3 маленьких. Все? И 3 маленьких. Раз. Ну, мы с вами не будем прощаться. Ну, всем пока, до свидания и до новых встреч.